Привет, друзья! Андрей с вами. Сегодня я буду ремонтировать свою печку-камин. Появились трещины над топкой вот здесь. Ну, это извечная проблема, у всех такое бывает. Топим, расширяется, потом охлаждается, ну и, соответственно, появляются трещины. Можно, конечно, вызывать печников, ну, сами понимаете, они не любят приезжать на такие мелочи, для них это вот сделать грандиозную печку собрать, да, они быстро приедут, а на ремонт, как правило, можно ждать. Да-да, обещают, и на этом все. Соответственно, приходится делать со своими руками. И сейчас я буду это все исправлять. Вот, сразу говорю, я не профессионал, учусь сам. Я уже делал такое, уже были трещинки. Вот, ну, в общем, разводим обычно смесь печную и делаем. Вот они, проблемные места. Вот, и, соответственно, надо все вот это вычищать и закладывать новым раствором. Печка горячая, я ее протопил, надо делать все на горячую. И начинаем освобождать швы, как это называется, расшивать или, ну не знаю, я не профессионал, вот, от старого раствора. Вычищать можно вон каким-нибудь гвоздем, шурупом, чем есть, можно отверткой. Ну, это не принципиально чем. И вот там, где проходит трещины, я делаю так. Расчищаю. Ну, без фанатизма я сильно глубоко не делаю. Ну, грубо говоря, сколько вот расчищается, легко вот идет, высыпается, вот это чистим. То, что уже твердо становится, ну, там уже, я считаю, смысла нету. Ну, может быть, профессионал скажет по-другому, а я, ну, я так делаю. Вот так и делаем. Итак, когда я расчищаю, ну, прочищаю вот эти проблемные места, выявил, тот еще надо дочистить, довыскабливать. Я беру кисточку и весь мусор оттуда, из шва, убираю. Иначе потом раствор ляжет, и там с мусором, когда оно крепко не будет держать. Ну вот, в общем, таким макаром, таким образом мы вычищаем все. Дальше, перед нанесением раствора, я считаю, ну не знаю, как другие, я считаю, что надо смочить. Вот можно бутылочкой там, либо кисточкой намочил и смочил и вперед и раствор накладывать. Так, приступаем теперь раствор закладывать. Я навел вот в баночке раствор, обычная печная кладочная у меня смесь. Осталось еще мешок от изготовления печки. Соответственно, я ее использую. Смысл в чем? В том, чтобы максимально плотно в эти швы загнать раствор. Беру раствор. Вот палочка обычная, вон эти кофейные размешивать. Я использую ее, мне ей удобно. В перчаточках. И впихиваем туда раствор. Да, работа грязная, конечно. Ну а что делать? Можно, наверное, шпатель использовать. Кому чего удобно. Ну вот. И трамбуем чуть-чуть так. Мне почему нравится палочкой. Шовчик потом вот так. Это раз ровненько получается.
Я на ютубе видел люди. Кто-то шпателем делает, кто как, кто во что гораст. Вот, забивается потихонечку. Ладно, не буду утомлять, покажу потом, что получилось. Смысл понятен. Забиваем туда, трамбуем и забиваем еще. И пока не будет уже, так сказать, предел. И потом чуть подсохнет. Стираем тряпочкой, вот чистим кирпич. Чтобы не как раз оно сухое, хорошо стирается. Вот процесс уже к завершению подходит. Сейчас доделаю, да, вставлю и буду вытирать, чтобы чистенько было. Раствор надо делать не жидкий, а такой погуще, чтобы он оставался здесь, а не стекал. Вот, вот так. Работу, в принципе, грязную я завершил. Здесь шов замазал. Здесь и с этой стороны мне не нравилось тоже. Я вот тут заделал. Сейчас все грязно. Будем... Вот подсыхает уже. Сейчас я буду стирать тряпочкой. Ну и здесь к тому времени. Ну вот, видите, становится чисто. Потом можно, ну это можно обычной тряпкой, можно губкой. И влажно, если что, потом вот протереть. И будет все чистенько. Вот. В общем, вот такую работу я выполнял сегодня. Да, и швы новые отличаются по цвету от старых, что не есть красиво. Соответственно, чтобы выровнять, надо покрывать, пропитка есть такая для печей каминов. Ну, типа масляная, что ли. Ну, вот у меня покрыта печка. Вот. И еще раз пройтись, и оно выровняется по цвету. Так что вот, ребята, в принципе, самому все можно делать. Так что, как говорил уже, печников не дождешься. То заняты, то весна, то еще что-то, то... В общем так. Так что можно самому. Пользуйтесь. Приятного просмотра. Если понравилось, ставьте лайки.